Всем доброй ночи. Перед вами золотое изделие, виноградный сок и зеленая свеча. И проводить мы с вами будем бедуинский ритуал для подарков, для получения подарков. Дорогие друзья, кто такие бедуины? Бедуины – это арабы, которые практически всю свою жизнь живут в пустыне. Но сейчас современный мир, естественно, у многих из них есть уже свои дома, особняки, квартиры и прочее. То есть все благо цивилизации. Но многие арабские правители, шейхи, эмиры по происхождению бедуины. То есть арабы-кочевники, которые кочуют по пустыне. Пустыня, в частности пустыня Сахара, она по размерам своим огромна. Там может поместиться несколько стран. Поэтому, думая, что в пустыне жизнь, она, скажем так, такая же, как и везде, вы очень сильно ошибаетесь. Пустыня коварна, непредсказуема. Но в то же самое время в пустыне находится огромная концентрация энергии и сил. Самые сильные колдуны Востока по происхождению бедуины. Они умели договариваться с джиннами пустыни. Они знали, как оставлять главному джину откуп, подношение для того, чтобы змеи, скорпионы, разбойники не нападали на их временные, скажем так, пристанища. У бедуинов накопилось огромное количество, скажем так, древних ритуалов, заговоров, тайных знаний, которые они очень успешно перемешали с исламом и используют по сей день. И поверьте мне, что если бы они не знали законы мироздания, если бы они этим не пользовались, если бы у них не было этих древних знаний, то они не смогли бы так успешно выживать в пустыне. Между прочим, одни из самых богатых слоев населения арабского мира, потому что торгуют верблюдами, торгуют шелком, торгуют золотом. Базар золота Восток это в основном создано и ведется именно бедуинами. Для них экзотическими продуктами являлись фрукты, которые в пустыне так легко не достать, различные, например, виноградный сок, сок других фруктов, который тоже был для них, скажем так, праздничным продуктом. Зная, что силы любят, скажем так, более непростые, да, редкие продукты, как откуп, для того, чтобы тем самым они чувствовали уважение к себе, когда семья могла достать, купить, приобрести определенные продукты, которые в пустыне, естественно, не было, то прежде чем эти продукты употребить, в пищу, проводили определенные ритуалы, заговоры. И поэтому многие бедуинские заговоры и ритуалы связаны с экзотическими продуктами, с какими-то редкими вещами, которые можно было найти в то время только людям особого достатка, потому что простые бедуины не имели такой возможности, это стоило дорого. Считалось, что дорогая вещь или дорогой продукт, достойный продукт тянет к себе новые дары от судьбы, поэтому не упускали возможность провести подобный ритуал. Сейчас я вам начитаю
на арабском языке, но наречие именно северных бедуинов. Основываясь на традиции бедуинов, этот ритуал был создан, и он очень успешно работает. Вы знаете, мне уже пишут в эти дни о том, что после того, как начитали заговор к Анее, да, к ведьме Анее, у многих такие просто чудеса случились. Им подарили просто то, что они давно хотели купить. Им вот просто подарили. Поэтому еще раз рекомендую вам проводить подобные ритуалы. А есть люди, которым очень подходят восточные ритуалы. Знаете, даже если они с Востоком никакого, скажем так, касания к Востоку не имеют, и не генетически, и не таким образом, в любом случае у них получается восточный ритуал или ритуалы вуду. Примерно значение этого заговора – это призывы сил со всех сторон и просьба одарить дарами, достойными царей, ханов, эмиров и так далее. Ну, всего объяснять не считаю нужным и не думаю, что это нужно вам, но если вы уже проводили мои работы, и вы знаете, как они работают, я думаю, что лишнее говорить не стоит. Итак, вот, во, ладно, ну и пускай, ничего страшного. Значит, так, нужно следующее. Золото. Ну, помойте золото под проточной водой, если переживаете за что-то. Но если это ваше украшение, а желательно, чтобы было ваше, то переживать незачем. Вот так вот держите, не опуская в содержимое. Вот таким образом. Зажигайте зеленую свечу и читайте 4 раза. После чего золото можете убрать, а сок нужно выпить. Это ритуал для получения подарков, даров. Может быть, вы ждете повышения, никак не получается. Может быть, у вас есть богатый, но очень жадный любовник. Не знаю. В любом случае, как и все ритуалы, оно сработает, и мы не можем объяснить, каким образом, откуда, но оно сработает. Итак. Вот видите, уже пробудились определенные силы. Уотон шамалон, уотон шахкон, уотон элхербу, уотон джанубон, таал илалли, мае элхедеа, мелеки, хаан, Амир, Эль-Ахнияу, Аль-Дахабу, Фидатон, Аль-Мас, Нахуду, Харир, Хару, Кулу, Шей-Эн-Бене, Ватими. Еще раз. Уотон Шамалон, Уотон Шахкон, Уотон эль-хербу, уотон джанубон, таал илалли, мае эль-хедеа. Эль-хедеа мелики, хаан, амир, эль-ахнияу, эль-дахабу, фидатон, алмас, нахуду, харир, хару, кулушей, эн-бене, ватими. Уотон шамалон, уотон шахкон, уотон элхербу, уотон джанубон, таал илалли, мае элхедеа, мелеки, хаан, амир, эль-ахнияу, эль-дахабу, фидатон, алмас, нахуду, харир, хару, кулу, шей эн-бене ватими. Уатон шамалон, уатон шахкон, уатон эль-хербу, уатон джанубон, таал илалли, мае эль-хедеа, мелеки, хаан, амир,
Эль-Ахнияу, Эль-Дахабу, Фадатон, Альмас, Нахуду, Харир, Хару, Кулу, Шей, Эн, Бенес, Ветими. После чего вот так отложить в сторону. Это выпить. Фух. Ну, и ждите новых даров. И они не заставят себя ждать, поскольку это очень сильный заговор. Говорю еще раз. То, что я составляю эти заговоры на традиции, обычаи народов мира, это ни о чем не говорит. Это мои личные наработки. Это мои авторские работы. Я знаю несколько языков и знаю основные слова для составления заговоров и ритуалов на других языках. На многих языках. Не буду сейчас перечислять. Но дело в том, что даже люди, которые знают эти языки, поражаются, с какой точностью они составлены. Ну еще бы. Пока другие сидят и гавкают на меня, я работаю и изучаю. И запомните одну вещь. Ведьмы рождаются. Понимаете, ведьмой не становятся. Никакая колбасная торгашка с рынка ведьмой не станет. Ведьма рождается в семье ведьм. Среди сильных. Или, если у нее в семье в данный момент не было ведьм, то предки были. В любом случае, это рождается с ней. Ведьмой стать нереально и невозможно. Это должно быть дано. Если тебе это дано, тогда все остальное, что ты создаешь, точно так же тебе дано через тех же духов. Всем удачи и много подарков вам. Хороших, нужных.